Не открывай. Нельзя открывать. Нельзя. Всю соломку мне бабушка подвезла, так что не знаю, что ты себе позволяешь открывать. Псина. Это был оператор. Это был для вас ролик. Вторая серия будет, только она будет не скоро. Так, потому что у меня, наверное, там телефон там, не знаю, как вам сказать. Короче, сказать, что иногда надо сдавать его. Иногда либо проверять, прям так. Да. Кстати, ставьте лайки, нажимайте на подписку, она там внизу. Тик-тик-тик. Нажали и нажимайте на колокольчик. Нажимайте на галочку и на синюю кнопочку, когда снимаю. Не смей. Да и продолжай ты, блин, все испортила. И еще... тогда вы не пропустите моего, она не каждого видео не пропустите, вам будет приходить автоматическое уведомление о моем видео. Это где кружочек с вашим эмблемкой канала, и там рядом будет стоять колокольчик. И там, и нажимайте туда, там чего страшного не будет, что там нельзя это выключить. Там просто будет такая маленькая менюшечка, где все видео, какой вы нажали колокольчик. И